Посмотрим, что у нас на сегодняшний день. Этот заебал меня, блять, опять перебирать. Не пошла коробка. Может, и сам виноват. Этот чудо техники вообще капец. Приперли, блин, заводится в обратную сторону. Да зажигание что-то. Минский мотор. И это капремонт. Тут тахарик лежит у меня там разобранный. Бог с ним. Пятерка. Капиталка. Мотор. Это капиталец на столе сейчас лежит, видно. Ямаха. 25-ка, по-моему. Что-то не заводится, хрен его знает, что там с ней. Пока. Вот эта хуетень, вообще не знаю, что с ней делать, пока еще принесли. Вот так. Вот эту вот хуйню сделал. Обогреватель какой-то, блядь. Что еще? Шлифмашинка. Хуйта китайская. Ну, вот так. Сегодня так заканчивается день. О, кстати, голова 4 клапана. Редко встречается, но есть такие.